О чем беседуете? С россиянами о войне. Давайте поговорим. Давайте. Заходите с козырей. Каких? Ну, наверняка у вас есть какие-то. Ну, я хочу спросить, не пора ли вам Путина, как главнокомандующего, скинуть, чтобы ваши не погибали? Чтобы что? Чтобы ваши не погибали в местных штурмах. Не, не пора. То есть вы готовы своими людьми жертвовать ради чего? Ну понимаете, ради интересов Российской Федерации. А что за интересы? Безопасность. Какая безопасность? Вы оголили уже все, что только можно. Какая же безопасность? Это с вашей точно Забирайте, как Путин сказал правильно, приходите и забирайте туда. Так уже, уже, уже горят а, МПЗ, вот так, ну... уже уже все ну, началось. Уже началось. Уже... А когда закончится? Значит, Закинчится. рассказываю, да. Значит, так. сидящие в Крыму. Знают, так, так, так. что прилетают по РЛС каждую ночку, А РЛС невозможно выпускать каждый день. Ну, как танки или пушки. РЛС выпускается одна, дай бог, в 2-3 месяца. Ну если ты знаешь, да, что да, такое да. РЛС? Ты не знаешь, что такое Конечно. РЛС? Конечно, я знаю, что такое РЛС. Что такое РЛС? Радиолокационная станция. Да. И вот сейчас в Крыму их выносятся очень даже неплохо. О чем Ой, говорит... Нет, нет. Подожди, ну ты ж, что ты перебиваешь. Там Я понимаю, ой-ой-ой, ой, да, это все нормально. Значит, да. Качих, Шмачих, Херячи. сегодня Феодосия, там крымские дела, керченские дела, потом Красноперекопские, армянские дела. Ведь это уже все прилетало, это идет подготовка. Ты спрашиваешь, когда? Оно уже идет. А Но война, войну же вот так не выигрывают. Ни Наши не выигрывает. деды нам говорили, надо бить в точку и лупасить. Вот мы бьем молодцы, сейчас точку, молодцы. выносится. РЛС все выносятся, каждый день. Если не, не, не вынеслась хотя бы одна какая-нибудь за ночь, я себя плохо чувствую. А они молодцы, да. выносят. Мадяр, он красавец. Он когда стал управлять этими войсками, всеми с этими беспилотными. Слушай, я правильно понимаю, что ты все расскажешь и смоешься. Ты ответ слушать не будешь, правильно? Как? Я ж тебя пишу. Я ж контент на тебе пилю. Куда же я буду убегать? Да, да не убегай. Так, да не, не убегай. убегай, Ну, давай а, теперь давай парируй, все. парируй, парируй, расскажи что-нибудь. Говори, говори, я тебя дослушаю. Все, перебиву, все, я домой. сказал. РЛС выносятся, как вынесутся РЛС, ну, уже, уже сегодня Феодосия горит. Ну, ты же знаешь. Феодосия ну, ты же, же знаешь. Феодосия. Она уже горит сегодня. Начинаю отвечать? Отвечай. Давай. Только, только сейчас, пр прошу, не перебивай хотя бы минуту. То есть ты меня мог перебивать, а я тебя не могу перебивать? Я поддакивал. Я говорю, И я тебе тоже е, буду, ой, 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 говорите, давай. Да, Точно вот, вот так же. Давай. Все, договорились. Да, да, Давай. Теперь смотри. То, что в Феодосии горит нефтебаза, это правда. То, что вы вынесли, там, вынесли в Крыму несколько РЛС, это тоже правда. Yes. Ну, ты понимаешь, ты, ты, ты не соизмеряешь масштаб. Yes. А масштаб какой? Пока вы у нас выносите одну нефтебазу, мы, мы у вас выносим, я не знаю, их 20. А нефтебаз да. у вас не ограничен. Ой-ой-ой. Вас... Молодец, молодец. А нефтебаз у вас ограниченная Нет, у нас бензин весь импортный. Ради бога, но этот бензин импортный. Он не у, у вас нет импортного бензина. Этот бензин импортный нужно привезти, да. разгрузить, да. а потом продавать. Понимаешь? Продается, вот, вот талоны, нет талонов, вот есть эта инфраструктура, бензин. инфраструктура, как и газовая инфраструктура, да. как и энергетическая инфраструктура, да. У вас с такими темпами да. она закончится гораздо раньше, а -а -а -а. чем в ваших влажных а -а -а. мечтах. В ваших Я понял. влажных мечтах у нас закончится бензин. Я понял. Вот мы сейчас с тобой разговариваем, <м parsing> да. а Харьков сидит без света. И Белгород. Я сожалею, и Курск, я сожалею, а я не сожалею, что, врачи, что Белгород сидит без света. света. А в Белгороде Потому есть свет? Там нормальные люди еще остались. А в Белгороде есть ну, просто, свет. Понимаешь, вот сейчас ты вот а так ты вот сейчас звук выключил, чувствуешь. ты звук выключил, а, вот скоро перестанет, а ты звук перестанет, выключил, почему? ты же да звук выключил не будет ты же, Я ж тебя не слышу. Да ты звук выключил понимаешь, не будет света. Ты мне звук что ли выключил? Нет, ты же меня не слушаешь, и я тебя не слушаю. Подожди, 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 подожди. Я, я, я говорю, почему э, не ты слушаешь? подожди, смотри, в Белгороде света нет. Почему? Стой, в, Белгороде, в Белгороде не было света полдня. Да ладно? А в Брянске? В а в Курске? И в Брянске полдня. И в Брянске а, полдня. И а в Шебекино? Шебекино это город прямо да на Да вообще, вообще там ни о чем. Шибекино, люди, Шибекино. Там людьми можно пренебречь. Там людей давно эвакуировали. Да. Как только не эвакуировали. Да, вообще никого. Там пустой город. Да, и Путин это... Шебекина,

И те потери, которые сейчас идут на фронте, они идут один к пяти, один к шести, не в вашу пользу, чтобы вы да не верили. ладно, а кто штурмует а кого? Свидетельствует что? Количество людей в плену. Так. И когда обмениваются телами, посмотри пропорции. Да. да Понимаешь, да. не бывает такого, что в плену не бывает. одна пропорция, обмены да. телами другая пропорция. А о чем говорят Z каналы? По ну, минута твоя Это прошла. Теперь рассказ я тебе могу, могу говорить. Ты же не убегаешь, да? Вот, поэтому... А что это? Когда Подожди, ты меня эти... не слушаешь, не да? Я свет. тебе звук выключу, вот тебя я тебе звук выключу, это... и мне на тебя насрать. Я тебя не слышу, просто я тебя не слышу. Не слышу тебя, тебя не слышно. Слаб ты оказался. О. Да, бензина нету, нету. Значит, смотри, я тебе... Куда ты убежал? Ё-моё, куда они убегают все? Куда уходит детство?